Вот такой красавец с неисправностью разряжается аккумулятор. Владелец сказал, что вроде бы в пол накала светились задние фонари. Они здесь диодные. В данный момент потребление тока 1,8 ампера. При вытаскивании предохранителя номер 44 ток резко падает. Отвечает за радио. Включил зажигание, а радио-то и не работает. разбираю радио разобрал магнитофон добрался до всех печатных плат сейчас нужно все проверить Проверил все под микроскопом, пропаял процессор, собираю. Магнитофон не удалось починить, просто вытащил предохранитель. Ток покоя 42 мА.